Et chez nous là. Прикольно, подъезжаю к дому, там это пиццу привезли. И мусорки не убрали. Ага, я видела пиццу. Я все видела, я застукала. А это что такое жирное? Это вивинаж, сиса. А это жирное мне. Им пиццу, а мне чуть жирненькое. Здесь, знаешь, на целую семью этот фикс микс. Je veux pas manger tout ça, moi. On veut partager. Ben oui, on va t'aider. Ты в пижамке сидишь, да? Потому что красивая пижамка или потому что ты даже в душе сегодня не была? А, партизанка. Я вчера пожалела, что ничего я не купила. В этот раз привела ее сюда, сказала, давай тебе парфюмчик купим. Смотри, есть вот такой. Держи. Розовый. А есть вот такой голубенький. И еще есть вот такой. Давай сначала пани. Ты какие у тебя? Ты видела, какие у тебя ногти грязные, дочь? О, ужас. Зато глаза красивые. Покажи глаза. Все прощу. Вот так. Я думала, она их по красоте будет выбирать. Мне кажется, такие всякие блестящие, красивые. Она говорит, я такую хочу. А запах один и тот же. Ну. Леночка пока тут работает с красками, я поняла, что, оказывается, у нас кот великий искусствовед. Он наблюдает за каждым ее движением. Видимо, какие-то резюме для себя выписывает. Кошачьи. О, как. А это ты покрасила, что ли, эту пробку? Которая была белая? Или ты бло? Нет, она зеленая. Она зачем-то красит пробку. Ну, для этого должна быть какая-то очень веская причина. Скорее всего, опять что-то придумала. Она делает... Ну? Окей, она делает тарелочку собачью для куколок. Ясно. Поняла. А зачем ты дуешь? Пошли со мной. Это еда его, да? Собачки. А где сама собачка? Окей. Она теперь будет кушать. Что-то она там наделала. Тик-так будет есть. И что это? И кусочки картонки. Повезло тебе, собачка. Вот сейчас наешь. Умничка. Красоту какую сделала ей. Так это куколки должны накладывать. Я пытаюсь ее научить играть в куколки, потому что она совсем не играет в куклы. В собачек, в кошек, но в куколок вообще никак. А так. Жужука, как всегда, в своем репертуаре. Да-да, типа ешьте, отъедайтесь.
Потом я вас съем. Он еще какой-то там соус готовит для салата. Еще вот такой вот соус чесночный. Но он говорит, он прям очень чесночный. Надо любить чеснок. Я люблю. Я там на работе так этих вампиров отпугиваю чесночным соусом, запахом. Еще и соус для салата он мне кладет. О как. А из чего? Горчица и мед. Ой? Сейчас что пойдет? Сейчас все пойдет. Сейчас все пойдет, да. Жди, c'est quoi le miel? C'est ça? И демута. А? А муж сделал уроки с Тео, который пропустил 2 дня школы. А теперь 820, 279, 106. делает уроки еще с дочкой своего друга, потому что у нее теперь есть HTML. В общем, правильно я сказала на русском? И он ей помогает. А я пойду укладывать деток спать. Монтаж сегодняшнего очень короткого видео. И спать тоже. Готова, Леночка? Да. Ты у Додомов есть? И вам спокойной ночи. Понравился наш канал? Не забудь подписаться и жми на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео.